Всем привет! И да, я уже традиционно появляюсь в тестах Ярослава, чтобы рассчитать для вас кредит. Сами просили, теперь смотрите. Ну а если не просили или вам эта тема сегодня не интересна, в описании, как всегда, есть ссылки для быстрой перемотки. И там дальше Ярик расскажет, сколько стоит батарея для этого нового лифа. И лично я чуть не упал в обморок. Итак, сейчас мы рассчитаем, во сколько обойдется кредит налив, сколько вы в итоге переплатите. Ну и в принципе, все, о чем мы будем говорить, касается абсолютно всех моделей Nissan. Поэтому если вы вдруг ждете, к примеру, Juke или Новый Кашкай, то все для вас тоже актуально. Ну и напомню, что для разных марок, даже у одного банка могут быть абсолютно разные условия. Об этом я уже подробно рассказывал, поэтому да, каждый раз нужно будет заново все изучать, пересчитывать и выбирать банк. Ну и сейчас вы, наверное, не поверите, <с> <с> но мы уже будем в третий раз пересчитывать условия от кредита Агриколь. Почему? Спросите у Nissan и у Агриколя. Заходим на сайт Nissan Ukraine, это импортер, и там кредитная программа Nissan Finance. Ну и да, это эксклюзив именно от кредита Агриколь. Та же программа висит на сайте Агриколя, с тем же названием. Откуда такая взаимная любовь? Все просто. Агриколь – всемирно известный французский банк. А Nissan – часть большого концерна. Renault, Nissan, Mitsubishi. Ключевое слово – Renault. Короче говоря, где-то там у себя в Париже они договорились, но ну, а нам остается, наверное, радоваться. И сейчас посчитаем, насколько сильно. Итак, наш лифт стоит примерно 960 тысяч гривен. Считаем первый вариант. Если у вас есть половина этой суммы и хороший доход, то, по-моему, лучший вариант из того, что предлагают Nissan и Agricole, это рассрочка на 3 года почти под 0%. В итоге каждый месяц вы будете выплачивать 13 тысяч гривен примерно. Это тело кредита и буквально пару гривен, те самые 0,01%. В результате через три года машина ваша. Что вы переплачиваете за такую возможность? Первое. Разовая комиссия банка примерно 14 тысяч гривен. Второе. Услуги госреестра. Тоже разово 750 гривен. Третье. Страхование жизни заемщика. Ну и в конце концов, аж целых 73 гривны тех самых процентов. и того примерно 34 тысячи гривен за возможность растянуть платеж на 3 года. Плюс, конечно, вам ну, придется немного переплатить за каско, потому что возьмете вы его, скажем так, не по самому выгодному тарифу, но в то же время и не по драконовскому, как у многих других банков. 5,5 ну и, в принципе, если захотите, вы можете включить стоимость каска в тело кредита. Нотариусу платить не придется, но с среде Агриколь мы к этому уже как бы привыкли. И, кстати, при 50% стартовом взносе банк очень лояльно относится ко всем этим справкам о доходах. Для многих это очень важно. Следующий вариант. Если у вас нету половины стоимости автомобиля сразу и вы хотите минимизировать месячные платежи, ну тогда можете просто растянуть срок кредитования до 7 лет но в таком случае к вашим расходам добавятся уже ну, более ощутимые процентные ставки. И тут я советую вам просто воспользоваться калькулятором на сайте банка. Считает он таки правильно. Единственное, нужно указывать авансовый платеж всегда на одну гривну больше. Такой лайфхак. Ну и есть еще одна особая и, я бы сказал, необычная программа. Называется она Nissan Smart. И вот, честно говоря, въехать в нее нормальному человеку не так просто, как думают те, кто описывал ее на сайте. В чем фишка? Это типа кредит со срочкой оплаты части суммы. Давайте на примере. Берем наш лифт. Стартовый платеж 30%, то есть 290 тысяч гривен. Соответственно, оставшиеся 70%, то есть 670 тысяч гривен, мы берем в кредит на 3 года под 4,99%. В итоге каждый месяц мы, как обычно, платим процент. Это примерно 2800 гривен первый месяц, и потом эта сумма уменьшается. Кроме этого, как вы понимаете, нужно будет гасить часть тела кредита каждый месяц. И вот тут вот внимание по стандартной кредитной программе это было бы примерно 18 тысяч 600 гривен. Ну, то есть 670 тысяч поделить на 36 месяцев. Но та самая программа Nissan Smart позволяет вам 30% стоимости автомобиля выплатить аж в конце всего срока кредитования. Ну, то есть через 3 года. В итоге каждый месяц вместо 18,5 тысяч гривен тела кредита придется платить примерно 10. Ну, то есть практически в два раза меньше. Но, конечно, через три года вы все равно останетесь должны банку те самые недоплаченные 30%, процентов, то есть в нашем конкретном случае это 290 тысяч гривен. И вот тут начинается самое интересное. У вас появляется выбор. Первый вариант. Вы можете одним платежом погасить весь этот остаток. Ну, скажем так, если вы добросовестно откладывали каждый месяц под подушку, ну, те самые, сколько там, 8 тысяч гривен. В итоге автомобиль ваш, вы никому ничего не должны. Я посчитал, переплатите вы за все это время примерно 73 тысячи гривен. Это ежемесячные проценты, плюс 2,9% это разовая комиссия банка. Второй вариант. Скажем так, если, не дай бог, у вас что-то пошло не так, ну, либо просто деньги понадобились на что-то другое, то тот самый остаток вы можете в конце срока как бы взять в кредит еще на два года под стандартную процентную ставку. И третий вариант, самый необычный, при этом одновременно привлекательный и очень сомнительный. Вы отдаете свою трехлетнюю поезженную тачку дилеру в трейды. Допустим, за нее вам дадут ну, 700 тысяч гривен достаточно правдоподобно. Из этих денег те самые 290 тысяч идут на погашение долга, а оставшиеся 410 идут как первоначальный взнос за новый автомобиль Nissan. Ну, то есть вы можете отдать свою старую машину, пересесть на новую классом выше или в лучшей комплектации, или наоборот выбрать что-то попроще и подешевле, но новый автомобиль. Хотя, да, конечно, тут все зависит от того, сколько вам в итоге посчитают по трейдину вашу старую машину. Но обещают вроде как рыночную цену. В любом случае, это ваше право соглашаться или нет. В общем, есть над чем подумать, правда? Ссылки на калькуляторы и все подробности, как обычно, в описании к видео. Не благодарите.